Здравствуйте, друзья! Сегодня у нас такое урожайное видео. Придумался мне один способ плетения, и таким способом можно сплести много различных украшений. Изделия получаются как бы в разных плоскостях. Вот такой кулончик. Это уже более сложное произведение. Но плетется он таким же способом, как плетутся, допустим, вот такие вот, или кулончик, или сережка. Вот такие сережки, или кулончик. Видите, оно получается как будто бы в разных плоскостях это все. Попробовала я сделать такое изделие из бисера, но мне это не очень нравится, потому что само украшение состоит из треугольников, а бисером треугольники получаются какие-то, ну, не очень, скажем, ровные и красивые. Поэтому я вам сегодня покажу, как сделать вот такую сережку и вот такую. В принципе, эта сережка это почти половина от этой. Ну и если получится, то покажу вам, как сделать вот такое вот украшение. Можно сделать кулон, можно сделать сережку. Я подумала, что красиво будет, если присоединить где-то вот так посередине. Ну, можно также колечко присоединить где-то сверху, тогда это будет вертикальный кулон. Ну, в общем, фантазия не имеет границ. И давайте я вам расскажу, что я использовала за материалы. Вот такой вот стеклярус, его номер 915, а сколько в нем миллиметров, сейчас я вам скажу. 7 миллиметров. Такой вот золотой бисер, 18184. 4 миллиметра беконусы. Ну и бусинки 4 и 5 миллиметров. Таким способом плетения можно сделать много разных украшений. Вот у меня, видите, здесь тоже это украшение состоит из маленьких треугольников. Если здесь у меня треугольник на 10 бисерин, то здесь вот эти треугольнички состоят из 4 бисерин по каждой стороне. Это я уже просто фантазировала, думала, как можно использовать еще такое плетение. Итак, давайте начнем с самого простого. Сплетем вот такой вот треугольник. Все очень и очень просто. И набираем вот такой вот набор. 2 бисерины, стеклярус, 4 бисерины, стеклярус, 4 бисерины, стеклярус и 2 бисерины. И это мы теперь должны с вами закольцевать. Вот такой вот у нас почти что треугольник получается. Да, я не сказала, я плела вот на такой вот толстой мононити. Мне очень нравится ею плести, она хорошо держит форму и, в общем-то, позволяет несколько раз проходить по бисеринам. После того, как мы узелочек завязали, проходим вперед и выходим вот здесь между двумя бисеринами. Теперь между каждыми двумя бисеринками нужно вставить по одной бисерине. Таким образом обозначим углы у нашего треугольника.
Вот видите, сразу треугольник приобретает форму. Ну и давайте пройдем немного вперед, чтобы не плести здесь, где у нас с вами узелочек находится. И проходим мы с вами вот сюда. У нас нитка должна выйти перед стеклярусом. А теперь мы набираем точно такой же набор, как набирали перед этим. И набираем мы с вами точно такой же набор, который набирали здесь. 2 бисерины стеклярус, 4 бисерины стеклярус, 4 бисерины стеклярус и еще 2 бисерины. И делаем мы вот что. Мы заходим, вот нитка где выходит, мы вот в эти 2 бисерины и заходим. И проходим вперед на 2 бисерины, стеклярус и еще 2 бисерины. То есть получается, что мы с вами выходим в уголочек следующего треугольника. Вот так. Набираем бисерину, делаем уголочек. И вот мы пришли к тому месту, откуда у нас выходила с вами нитка. Делаем еще один уголочек. Иголкой мы выходим вот здесь вот сразу перед стеклярусом. И вот что у нас с вами получается. Смотрите, 2 треугольника, один сверху другого. Если делать вот такое вот украшение, то я делала так. Заходим одним уголочком на обратную сторону. То есть этот уголочек у нас остается с этой стороны, а один из уголочков будет с этой стороны. И теперь я беру бусинку 5 миллиметров, и пришиваю ее. Смотрите, у нас ниточка выходит вот здесь, возле стекляруса, а я на противоположную сторону пришиваю, прохожу вот сюда. Так, уголочек наш должен оставаться с обратной стороны. Вот, и после того, как я пришила бусинку, то наш треугольник, он уже не может вернуться на эту сторону. И вот у нас получается вот такое вот изделие. Можно попробовать бусинку другого размера, это уж на что у вас хватит фантазии. Вот такое вот. Так, ну а я сейчас для того, чтобы показать вам, как сделать вот такие вот сережки или вот такой кулончик, я сейчас это расплету. И вот смотрите, наша ниточка выходит вот здесь вот перед стеклярусом. И мы сделаем сейчас еще один такой же набор. Сделаем здесь еще один треугольник.
И набираем мы точно такой же набор, как набирали перед этим, как набирали первый треугольник, второй. И мы должны теперь зайти иголкой и выйти вот здесь, между двумя вот этими бисеринами. Каждый следующий треугольник должен находиться сверху предыдущего. Вот так. Ну а теперь делаем то же самое. Мы должны обозначить уголочки. По ходу плетения добавляем по одной бисерине. Добавляем по одной бисеринке вот здесь в уголочках. И последняя бисеринка. Ну и после того, как мы вставили последний уголочек, мы должны выйти вот здесь вот между вот этими двумя бисеринами. И вот что у нас с вами получилось. У нас получилось 3 треугольника, которые находятся в разных плоскостях. И немножко сдвинуты по отношению друг к другу. Так как у нас вот такие вот бусинки 4 миллиметра и биконусы 4 миллиметра, можно вставлять хоть бусины, хоть биконусы. Вот смотрите, я здесь вставляла вот такие вот бусинки. Ну, давайте попробуем. Ставим с одной стороны бусинки, с другой биконусы. Сдвигаем наши треугольники так, чтобы они были вот в таком положении. Смотрите, у нас выходит нитка из первой бисерины. Мы заходим в такую же бисерину перед стеклярусом, чтобы наша нитка точно так же выходила вот на меня. Смотрите, вот наша ниточка выходит из бисерины, которая возле стекляруса стоит. И точно так же мы должны сделать это в следующем треугольнике. Мы заходим. Главное сложить треугольники так, чтобы они были параллельно. И точно так же мы заходим в первую бисерину. Вот у нас получились, видите, так, треугольнички. Теперь мы должны пройти в следующий угол, вот сюда. Идем по ходу плетения. Уже можно заходить даже в уголочки. Смотрим, чтобы нитка нигде не путалась. И мы можем выйти хоть в первую бисерину, хоть во вторую. Но давайте выйдем отсюда во вторую. По ходу плетения она будет вторая. Вот так. Выходим мы в бисерину, которая стоит перед стеклярусом. По ходу плетения мы с вами прошли. Ну а здесь давайте мы с вами вставим бусинки для чистоты эксперимента. Точно так же мы заходим в ту бисерину, которая стоит перед стеклярусом, чтобы наша нитка выходила вот как здесь.
И еще одну бусинку. Точно так же набрали бусинку и заходим в бисерину, которая стоит перед стеклярусом. Ну и вот что у нас с вами получилось. Видите, получилось так треугольники, сдвинутые по отношению друг к другу. Ну, вы сами посмотрите, как вам больше нравится, с биконусами или с бусинами. Ну и теперь наша задача сделать где-то застежку. Тут, опять-таки, на что у кого хватит фантазии. Можно сделать вот так. Здесь застежку. Можно сделать застежку в самом высоком треугольнике. Можно прикрепить застежку вот здесь в среднем треугольнике. Можно сделать, ну, как я говорю, что, в общем-то, у кого на что хватит фантазии. Ну, давайте я сделаю, закреплю свою ниточку вот здесь в верхушечке. То есть я пройду дальше по стеклярусу. То есть я пройду дальше вперед по ходу плетения по стеклярусу. Выйду в бисерину перед верхушечкой. Вот так выходим в верхушечку, хорошенечко все подтягиваем, чтобы нигде нитки не болтались. И можно завязать вот здесь узелочек. Еще раз хорошенечко все подтягиваем. И завязываем. Ну и для верности можно опуститься дальше по ходу плетения. И завязать наш узелочек вот здесь, возле биконуса. Ну и вот что у нас с вами в итоге получилось. Сейчас я обрежу ниточки, чтобы красиво было. Как я сказала, вот такую вот швензу можно присоединить в любом уголочке, который вам больше нравится. Может быть, кому-то больше понравится вот в таком виде. Получается, как будто бы крыло бабочки. Можно сделать еще один набор, и будет вот такая вот бабочка. Вот так. С биконусами получается не такое выпуклое, как с бусинками. Наверное, все-таки предпочтительнее вставлять бусинки. Я смотрю, что получилось по времени достаточно долго, поэтому как сделать вот такое вот украшение, я покажу в следующем видео. Такое украшение можно сделать, в принципе, любой длины. Можно сделать браслет, можно сделать, наверное, какое-то украшение на шею. Но об этом давайте поговорим в следующем видео. На этом всего вам доброго. Плетите с удовольствием. До свидания.